Вот как это днем все выглядит. Видно, провод остановил крышу от дальнейшего падения. То есть сейчас, получается, крыша держится на одном проводе, тем более там изоляция повреждена. То есть, получается, крыша тянет провод, а провод тянет, в свою очередь, уже столб. Вот. Здесь 10 киловольт. Небезопасно. Ну что, ждем, когда у электрика будет вдохновение.